тебя разлюбила в 7:30 утра. Ты за круглым столом ел на завтрак омлет. А я думала, странно, ведь только вчера я любила тебя, а сейчас уже нет. Тот же лоб, и над ним непослушная прядь, взгляд с прищуром, сводящий когда-то с ума. Я всегда так боялась тебя потерять. А теперь потеряться готова сама. Сколько было труда наши судьбы свести, и потом на себе эту ношу нести. Оказалось, гораздо труднее сказать, я тебя разлюбила. Так вышло.